Всем привет, с тобой Аня, и сегодня я буду показывать, что в моем рюкзачке. Маленькая предыстория, как я вдохновилась снимать это видео. Я листала ленту ютуба и наткнулась на такое видео, что в моем рюкзаке, и мне даже понравилась эта идея. И вот я снимаю ее, эту идею. Вот так, погнали! Я немножко сменила ракурс, чтобы было видно весь мой рюкзак. Ну, не весь, но хотя бы немножко видно было. Потому что оттуда, с того ракурса, не очень было видно. Начнем мы сначала с большого рюкзака. Ой, рюкзака, раздела. Так, открываем. Первое, что мне попадается, угадайте. Водичка. Я пить хочу. Вкусненько. Дальше мне мой ежедневник. Мой любимый ежедневник. Все, лежи здесь. Дальше кошелек. Он такой бежевый. Как бы его купили мне очень-очень давно, но пользуюсь я им недавно. Дальше. Не буду. Фель. Фель, нельзя. Феля, уйди. Мне такая расческа попадается. Моя. Логично. Розовая. Тенгл Тизер. Черная. Розовая. Классное сочетание. Дальше. Моя косметичка. Она у меня как пенал. Я ее ношу в школу как пенал. Но когда каникулы, выходные, я из пенала выкладываю все ненужное и ложу туда все косметическое. Первое, что лежит в косметичке, это резинка, пружинка, антисептик. Он у меня такой необычный. Пилочка для ногтей. Ай, кот. Иди. Извините. Дальше блеск для губ. Обычная помада. Вот. И зеркало из Филадельфии. Здесь больше у меня ничего не лежит вроде. Да, я все вам показала. Закрываем и ложим вот сюда. Водичка пристраивается. Водичка, короче, на полу. И последнее, что у меня лежит в большом кармашке, это духи. Мои личные духи, которые мне подарила мама. Дальше. Короче, засунем все обратно. Ой. Быстренько. Все, чтоб кот туда не залазил. То, что он находится здесь. Переходим к маленькому кармашку, который я уже открыла. Первое, что я нахожу, это ручка. Она не гелевая, но черная. Мне это очень нравится, потому что она не гелевая. И кот не надо. Молодец. Бейдж, который я не вытащила, уйди. Бейдж, который я не вытащила от школы, потому что я с этим рюкзаком ходила в школу. Хожу и буду ходить, наверное, потом когда-нибудь. И последнее, что лежит в моем маленьком кармашке, это наушники, которые вечно завязываются. И кто в них играет. Но... Кот немножко погрыз мои наушники. Я их уже туда сложила. Мой заветный портфель. Карман. Так-то все. И если тебе понравилось видео, то поставь лайк и напиши мне приятный комментарий. И всем пока-пока.